Так, ребята, откручиваем сначала отсюда винтики. Эту штучку убираем, я уже открутил. Потом линзу снимаем, откручиваем отсюда. И получается у вас все. Как бы у вас экран. Так вот будет здесь закреплен. И как бы все, она вся в резине. Больше никуда не подлезть, ничего. Ну, крышечку еще можно снять и там винтик открутить от контактов. Но тоже никакого толку не будет. Экран расклеивать тоже нет смысла, потому что экран будет вот в такой раме сидеть. Экран снимете, и у вас получается вот такая вот GoPro-шка. Никуда, которая не идет, не ведет вот дальше. Здесь, получается, была дырка. И шлейф экрана, он был под этой железкой. Я отклеил экран, нажал на шлейф и вытянул его и отстегнул. Но толку тоже ни к чему не привело, потому что у нас вот там внутри два самореза, которых никак не поддеть. Короче, нужно было убрать как-то вот эту вот раму. Я ее и ломал, и убрал всю резину, но все равно толку не было. В итоге я распилил корпус, после чего как бы рама открылась. Только вот так, ну, в принципе, можно было дисплей не снимать, если бы аккуратно распилил, можно было бы спокойно эту раму вместе с дисплеем снять. Но сейчас вот у меня отдельно дисплей есть вот и рама. Ну и смотрим, что у нас дальше. Так, у нас здесь винтик очередной. Сейчас это все уберем. Нам мешает. Так, тут пока собираем. Идем дальше. Так, еще один винтик. И, как я и говорил, вот здесь две дырочки, которые насморк этот, которые, если видите, к ним можно попасть, только убрав эту раму. Мы идем. Получается, ну как, насколько я пока понял, корпус литой. Он просто как бы полностью. Возможно, я не прав, я еще до конца не разобрал, но ради разбора я вот как бы ушатал всю камеру. По какому телефону вашу звонок? Еще хочу сказать, чтобы не тянули вот эту вот рамку, потому что она держится здесь внутри болтами. Вы просто их вырвите, ну, будет без... Мы его поддеваем. Об аккуратности здесь сейчас речь не идет. Я думаю, вам больше интересно, наверное, как ее не убить, нежели как ее разобрать аккуратно. Так, ну, сейчас будем разбираться дальше. Не торопимся, чтобы ничего не оторвать. Угу. Контакты и батарейки. Так, приклеены. Так, вытаскиваем. Теперь у нас стало вот так. А, кстати, можно было не вытаскивать, а отстегнуть. Но мы не видели, поэтому мы ее вытащили. Тут еще под углом придется откручивать винтики. Так. Так. Так, ну я так понимаю, надо, короче, снять объектив уже, потому что он нам мешает. Его нужно будет как-то аккуратненько достать. Так, у нас здесь, я вообще не знаю, что это, зачем это нужно. Какая-то стекляшка. На ней стрелочки. Может, вы знаете, что это такое. Видите, какие-то стрелки есть. Под ней коннекторы. Вижу коннектор объектива. Отстегиваем. Так. Саморезов больше я не вижу. Точнее, винтиков самореза говорю. И она должна... А, нет, вижу. Здесь вот звездочка есть. Вот там вот
внутри. Сейчас мы ее открутим. Тут нужна будет такая 5-лучевая. Вот такой вот. А где камера? Вот такой вот винтик. Вот такой. Запомним, что он отсюда был. Он не один. Еще лучше, конечно, пользоваться отвертками подлиннее, но мы пользуемся тем, что есть. Это мешает. Нет, Виталий, отклеивает чехол. Угу. Есть еще один. До него вообще непонятно, как добраться. Но он у меня уже сорванный. Всего их получается 3. Вот так вот лучами они идут. Видите, я их когда по незнанию вытаскивал и уже их сломал, а так их нужно аккуратненько этот коннектор от дисплея не забудьте, пожалуйста. откручивать, как-то поддеть. Не знаю, как это сделать, как они вообще GoPro это представляла себе сделать. Выкинули, что ли? Ну, как-то вот так отогнуть и сделать. Так, мы разобрали. Все, ладно, понял. Вот, в принципе, почти все. Все здорово. Давай, не забудьте, так, ладно? Соединяем шлейфа. За качество видео сорян, ребят. Как могу. Вообще не снимал никогда, но понял, что это походу нужно. Так вот, шлейфа от... У нас шлейфа от динамик. Какой такой от Nokia, смотрите, стоит. GoPro-шки. Стягиваем, это у нас коннектор дисплея. Где там пятерочка? С этой стороны где пятерочка? Так. Стягиваем коннекторы по максималке. Все сейчас. Я всегда свой плюсик, а? Как-то беспонтово. Выглядит нормально. Откручиваем верхнюю часть. Тут у нас кнопка затвора получается. Кнопка play и как записи. Забыли пароль, как просто? Забыли пароль. Как забыли Еще пароль? один Виталик винтик. Еще один, говорю, винтик. Смотри, даже батарейка есть, видимо, для сохранения даты. Кстати, она у меня давно не... Вот она. Жесть, как она есть. Ну что ж, ребят, в принципе, вот я ее разобрал. Смотрите, даже никак подобраться к дисплею, он просто тут замурован. Да, сейчас попробуем ее включить.